происходит с интересными и очень хорошими людьми. Однажды, я сейчас могу это сказать, после 5-й рюмки Владимир Яковлевич Шаинский лет 20 назад так посмотрел по-доброму на меня и говорит: а ты мелодист. Я сижу, смотрю на него, думаю, что еще скажешь? После меня только ты. Я говорю: Владимир Яковлевич, ловлю на слове. И вы знаете, так получилось, что на первой моей детской пластинке, которая была издана уже давно, он сделал мне обязательно, очень интересное обо мне такое эссе, что ли, написал, что, в общем, что я правильным путем идем, товарищи, правильно? Это очень приятно, на самом деле. Вы знаете, у нас уже концерт где-то подходит уже к концу, да, но еще есть несколько исполнителей, которые хотят вас порадовать своим искусством, тем более они будут петь мои песни, вы уж потерпите, вдруг вам что-то понравится. А вы знаете, вот сейчас жарко, а иногда хочется дождика, да? Иногда хочется дождика. И сейчас будет песня, ее поет очаровательная Наталья Яшина. Это песня на стихи Владимира Пасынкова, он написал стихи, я музыку. Называется «Капли дождя». Давайте сейчас. Очаровательная Наталья Яшина, вам аплодисменты. И погромче ей микрофончик. Капли дождя, слезы разлуки падали в пыль, пустые слова. Музыки печальные звуки нас окружали невольно. Капли дождя, слезы разлуки, чувства и речной глубины. Эти глаза ищут светлые руки, их выдавала неловкость вины. Скажи, зачем такое вот случилось? Вокруг стужа в наш цветущий сад. Скажи ответ, ну расскажи нам милость. Молчишь, когда пусть струны. Капли дождя, слезы разлуки, судьбы начальной звездной дали. Капли дождя, уходящие звуки и отзвеневшие струны. Капли дождя, слезы разлуки, ветер развеять нам не помог. Вы на прощанье пожали руку, в сердце остался лишь порог. Скажи, зачем такое вот случилось? Вдохнула стужа в наш цветущий сад. Скажи ответ, ну расскажи нам милость. Молчишь, когда пусть струны говорят.
Наталья Яшина. Очарование. Слушай, я так думаю, о, боже мой, где мои 17 лет? Вот сейчас Наташа молодец. И сейчас я вам скажу историю песни. Вот сейчас выйдет певица, вы тоже, может быть, первый раз кто-то видел по телевидению. Особенно вот когда, знаете, вот наши эти мотоциклисты едут в Севастополь, как они называются эти? Рокеры. Не рокеры. Байкеры. Вот Юлия Андреева, она поддерживает это движение, она просто, не просто такой человек отчаянный, а она в Севастополе выступает вместе с байкерами вот, на всех этих программах, но самое главное, она патриот России. И я даже не знаю, я в Донецке был один раз, позапрошлом году, 9 мая, я ездил, вот как раз фонд, который возглавляет Юлия Андреева, я ездил от этого фонда, вот так получилось, что собралось, наверное, 7 человек, а вот в самолете я оказался один, все почему-то отказались. Ну, я поехал, нормально было, долетел до Ростова, встретили меня ребята с украинскими номерами. И в парке Щербакова я сделал концерт такой минут на 50, на 60, был хороший. И там живут такие же люди, как и мы, волей судьбы, они остались там, вот, но мы их поддерживаем и никогда не бросим. А сейчас Юлия Андреева споет песню, которая тоже не просто так появилась у меня, вот как сочиняет композитор, не просто как Аркин на то, что смотрит, а то пишет. Это близко к этому. Но когда родилась моя любимая внучка Яна, она у меня младший лейтенант полиции. Яна, ты здесь? Нет, она нам что-то писала, смс, я не успел прочитать. На службе она сейчас. Вот Янка, вот мы вот так с таких лет вырастили. И я написал ей колыбельную, которую сам пел на первой пластинке. Вот. С девочкой, которую звали Юля. Прошло время. На моей пластинке детской, которая вот появилась, поет Даша Пантюшова, тоже когда она еще не училась. То есть, ну, годы проходят. Вот. А сейчас эту песню споет Юлия Андреева, вот отважная, красивая, очень прекрасная певица. Она мама. И когда я узнал, что у меня родился ребенок, я сказал: Юль, у меня есть для тебя классная песня колыбельная, которую написал 21 год назад моей Янке. Вот, Янкой мы гордимся, а сейчас будем слушать песню на стихи Зиновия Польская, музыка моя, колыбельная. Но потом мы еще вздрогнем, и будет финал концерта. Владимир Ильич, поменяйте микрофон. А что, хороший микрофон, мне нравится. С красным шнуром. С красным лужем. Вот шапка. Юля, ты уже появилась, аплодисменты. Юля поет в красный микрофон. Это казаки перепутали. Это вообще-то дом космонавтов. Замечательные артисты, которые были. Давайте их поприветствуем, они сейчас уже едут домой. Специально приехали сюда, чтобы меня поддержать. Это очень приятно. Добрый вечер. Микрофон. Поговори. Добрый вечер еще раз, дорогие друзья. Владимир Юрьевич, я вам очень благодарна за эту песню, за колыбельную. Действительно, для меня это было очень важно. У меня родился ребенок, Владимир Юрьевич подарил нам эту песню замечательную, которая, очень-очень дорога нашей семье, моему сердцу и, надеюсь, моему ребеночку нашему. Да. Ему же Юрий Денисов, да. Аплодисменты. Спасибо. Поехали. Вышел месяц погулять, на дворе уже стемнело, дети все ложатся спать. Задремавший вечер, темнотой окутан дом, даже ветер улететь, спать легся за окном. Спи, малышка, засыпай, закрывай покрепче глазки, пусть в сон приходят сказки. Баю нужно
который вы всегда дарите людям и до сих пор путешествуете в горячих точках. Спасибо вам. Здоровья, процветания и радуйте нас, пожалуйста, побольше своими замечательными добрыми песнями. С меня новая песня, Юля, обещаю. Аплодисменты. Юлия Андреева. Вы знаете, осталось 2, но 3 номера. Записка какая-то, да? Можно Это ваша, побольше. наверное. Это моя? Сейчас хоть записка. Нет, это Калинкин, наверное. Это у кого-то. А, это Галя Крылова. Друг подружку обнимает. А я на память знаю. Все на солнышках сидит, оттого не понимает, сколько на сердце обид. Любовь — основа мироздания, правда? Да. Вот поэтому здесь пришли на концерт, который у меня называется «Костер любви». Мне очень приятно. И я хочу пригласить на эту сцену замечательного человека, с которым я познакомился несколько лет назад на юбилее Центрального дома работников искусств ордена Ленина. Это поэт, очень поэт неординарный. Он пишет с очень известными композиторами разной направленности, но очень все считают, что он просто гений. Вы сейчас сами об этом убедитесь. А потом я спою песню, которая называется «Костер любви», по нашей песне, которую я написал на его стихи. Называется «Сегодняшний мой вечер». На сцене Дмитрий Панарец. Встречаем. Поэт Дмитрий Панарец. Давай, Дим, привет. Рад тебя видеть. У кого свистует там телефончик? Ну что, дорогие друзья, мой друг, соавтор, великий композитор, великий певец, сегодня отмечает свой творческий юбилей. Это один из самых позитивных людей, которые встретились в моей жизни. Поэтому и стихотворение в честь него я так и назвал. Позитивно. Все хотят позитива. Да, конечно. Я дам позитив. Окачу позитивной волной, натяну все тетивы, пустив из тетив стрелы счастья. Одну за одной и лучистых улыбок сияющий рой запущу в голубой небосвод, чтобы их очертаниями каждый второй любовался у плещущих вод, чтоб молочные тучи стремились на юг и румянились в свете зари, чтобы всех, наконец, посадили в орюк, чтоб одумались все бунтари, чтоб со всех электричество сняли коты, чтоб собаки всем тапки несли, чтоб огнями на клумбах пылали цветы, чтоб десятками стали нули, чтобы простыни всем из небесных шелков постелил на постели Господь, чтобы в пиво он каждому из мужиков бросил щедрую соль щепоть, чтобы ветер в прохладных ладонях своих запах сосен принес в города, чтобы паренькой стал каждый конченый псих, и была им Россия горда, чтоб мороз не сосал из термометров спирта, чтоб зима не стало тепло, и повеяло сеном душистым от скирт, и по венам вино потекло, чтобы крыши домов серебрила луна, разливая божественный свет, чтобы золото стало у всех до хрена, чтобы каждый был солнцем согрет, чтоб не плакали ивы и дети вокруг, чтоб любовью светились сердца, чтоб у каждого были подруга и друг, хлеб, лепешка, лаваш и маца, чтоб бесплатными стали билеты в Ленком, секс-услуги, кино и жилье, чтобы водка по печени шла босиком у любого, кто любит ее, чтоб вплетал
в атмосферу приятный мотив, голос флейты в нирвану маня. Вот такой офигенный идет позитив к вам сегодня, вовсю от меня, потому что Михайлов, товарищ и друг, нас собрал в этом зале С3. Радуй, Вова, искусством своим всех вокруг. Пой, твори и на сцене цари. Браво! Поэт Дмитрий Понарец. Нет, Дима, это шикарно просто. Все вместе дружно. Дим, ой, ты светишься, кошмар. Скоро мы поедем в Севастополь по Крымскому мосту вместе. Мы будем сочинять новые песни. Дима, спасибо, что ты здесь. Спасибо, что ты есть. Спасибо Богу, что ты нас свел. И вот сейчас послушайте песню, которая является названием нашей сегодняшней встречи «Костер любви». У нас еще одна есть песня о любви, но она будет в следующем концерте. А сейчас «Костер любви», которая песня мне очень-очень нравится. Я могу сказать только одно, что премьера